Господь, во имя Иисуса, мы благодарим Тебя, что в Твоем Твоей смерти и Твоем воскресении есть наша надежда и упование. Мы благодарим Тебя, Господь, что если бы этого не было, мы бы были безнадежные. Но теперь у нас есть надежда в Твоем воскресении. Господь, я молюсь, чтобы то призвание, которое Ты имеешь для нас, та воля, то намерение, которое Ты предназначил для нас с самого начала, даже до сотворения мира, чтобы оно было исполнено в жизни каждого из нас во имя Иисуса. Мы благодарим и славим Тебе, даем Тебе хвалу за то, что Ты благой Бог. Будь прославлен, Иисус, во имя Иисуса. Дух Святой, мы просим Тебя, проговори через своего раба сегодня. Слово Твое живое. Чтобы мы могли быть не только слышателями слова, но и делателями. Именем Иисуса Христа и весь народ сказал. Аминь. Аллилуйя. Откройте, будьте любезны, вашу Библию. Евангелие от Марка. Евангелие от Марка, 11 главу. Евангелие от Марка, 11. Евангелие от Марка, 11 глава. Будем читать с 1 по 10 стихи. Евангелие от Марка, 11 глава. Аллилуйя. С 1 по 10 стихи. Когда приблизились к Иерусалиму, к Вифагии и Вифании, горе Елеонской, Иисус посылает двух из учеников своих и говорит им: пойдите в селение, которое прямо перед вами. Входя в него, тотчас найдете привязанного молодого осла, на которого никто из людей не садился. Отвязавши его, приведите. И если кто скажет вам, что вы это делаете, отвечайте, что он надобен Господу. И тотчас пошлет его сюда. Они пошли и нашли молодого осла, привязанного у ворот на улице, и отвязали его. И некоторые стоящие там говорили им: что делаете? Зачем отвязываете осленка? Они отвечали им, как повелел Иисус, и те отпустили их. И привели осленка к Иисусу, и возложили на него одежды свои. Иисус сел на него. Многие же постилали свои одежды на дороге, а другие резали ветви с деревьев и постиляли по дороге. И предшествовавшие и сопровождающие восклицали: Асана, благословен грядущий во имя Господне. Благословенно грядущее во имя Господа. Царство Отца нашего Давида, Асана вечный. Как вы поняли, это событие предшествовало смерти Иисуса Христа на кресте. И какая-то необычная картинка такая. То есть Иисусу необходимо умереть в Иерусалиме. Именно в Иерусалиме. Иерусалим является тот город, который Бог, Иерусалим является тем городом, который Бог сам выбрал, чтобы был тем местом,
где Иисус должен быть распят. И очень часто люди говорят, почему Иудеи, почему Израиль, почему Иерусалим. Я знаю, что в языке написано, что Иерусалим находится в середине земли. Середине, центр земли. Если вы хотите мерить все и смотрите на карту, там это центр земли. Я думаю, что это не случайно, что Бог поселил его избранного народа именно там. Алло, ребята, отсюда, вы идите в зал, пожалуйста, быстренько, все. Соберите ваши вещи и пройдите в зал. Позови остальных. Позови остальных. Аллилуйя. И Библия нам говорит, даже давайте посмотрим одно случай. Вы помните, когда Иисуса очень часто хотели убивать Иисуса, так? И однажды его хотели убить в другом городе, в Вифане, по-моему, или Капернауме. И он говорил им, что вы напрасно делаете. Потому что пророку надлежит умереть не вне Иерусалима. Давайте посмотрим это Евангелие от Луки, 13 главу. Не закрывайте, конечно, от Марка. Мы еще вернемся туда. Евангелие от Луки 13, 33 стих. А впрочем, не должно ходить сегодня, завтра и в последующий день, потому что не бывает, чтобы пророк погиб вне Иерусалима. Вы видите, его хотели арестовать, его хотели убить, он был спокоен. Многие из вас вы зря боитесь. Если мы знаем Бога, если мы знаем своего Создателя, и мы знаем, что у него есть планы и намерения для нас в нашей жизни, то напрасно бояться. Однажды я летел на самолете, да? И там самолет начал, так, плохая погода. И, люди начали бояться, что авария должна быть. А я сидел там. Я сначала, инессе, начал молиться. А потом Дух Святой просто мне проговорил: стоп, зачем тебе беспокоиться и болезнь это переживать? Запомни то, что я тебе говорил за своей жизнью. Запомни, что я тебе показал несколько лет тому назад. Есть работы, которые ты должен осуществлять для меня. И ты уже это сделал? Я говорю, нет. А чего ты переживаешь, что ты умрешь? Вы поняли, что Иисус имел в виду? У Иисуса был Отец. Амин? Бог. И Бог имел общение с ним. Бог с ним разговаривал. И Бог открыл для Иисуса его планы и намерения. Планы Божьи, намерения Божьи в отношении Иисуса. И Бог ему сказал, что он должен умереть. Но не до тех пор, пока он не положит свою жизнь самостоятельно. Он должен умереть, и он будет умирать. Но не вне Иерусалима. Потому что пророку должно умереть только в Иерусалиме. И когда люди хотели его убивать, били его, все это делали, он просто был спокоен. Он говорит, что есть сегодня, есть завтра, а я могу сделать, что я хочу. Он говорит, ты что, вот мы уже тебя взяли, вот мы тебя убьем сейчас. Сегодня я буду исцелять. Сегодня, завтра я буду проповедовать Евангелие. Он беспокоен. Так что даже если экономика Украины ухудшается каждым днем и каждым часом, ты не умрешь с голода, дорогой мой. Не поставь крест на себя. Алло? Не похорони себя преждевременно. Ты тоже имеешь отец, как Иисус. И ты должен иметь общение с этим отцом. Для общения призвал нас Бог. И когда ты общаешься с Иисусом, ты знаешь, что ты не праздный человек здесь на земле. Ты не случайный человек. И ты не потерянный человек. Есть у Бога планы и намерения для каждого его дитя. Поэтому он тебя спас, чтобы ты мог исполнить определенные цели для царства. Поэтому, когда все трудности идут на тебе, ты можешь сказать, но хуже не будет, потому что
Я верю с этого, чтобы совершить планы Божьи. Ты должен знать, что ты призван Богом. Ты должен знать, что ты есть любимец у Бога. Бог, когда Он обращается к нам во многих местах Библии, Он называет нас возлюбленные. Дорогой мой, есть особое место, которое тебе принадлежит. Сердце Бога живого. Поэтому Он тебя не просто так даст для попирания у дьявола, или у мира, или у мирян. Есть призвание, есть намерение в сердце Бога для тебя. Поэтому перестань переживать, что что-то не получится, я не знаю, что будет со мной завтра. Успокойся, не знаю почему, потому что твое завтра находится в руках твоего Отца. И Он не собирается утаивать это от тебя. Он не собирается тебе бросить просто в озеро и оставить тебя там, чтобы тонуть. Нет. Аллилуйя, Он есть твой путеводитель. Аллилуйя. Иисус был, Он жил здесь в полном осознании, что Он есть, что Он такой. И ты должен иметь дерзновение в Боге. Если я это уже сказал? Мы должны иметь дерзновение в нашем Боге. То есть мы должны жить полностью расслабшие в руке Бога. Не в себе, не в мире, но в руках Бога. Потому что даже когда мы падаем, ты должен быть успокоен, то, что Его благодатные руки ждут тебя. Ты не ударишься, дорогой. О, Иисус. Иисус жил таким образом. И мы должны так жить. Опасение, волнение нам не принадлежит. Это не должна быть ваша участь. И Филиппийцам 4:6. Не заботьтесь ни о чем. Алло? Кто говорит там? Бог или Сандей? Бог хочет, чтобы ты знал Его. Он хочет, чтобы ты не просто знал Его, чтобы ты полностью доверялся Ему. Он верен в своих обетованиях. Сколько из вас, отцов, могут просто бросить ваших детей на подвал судьбы? Выживи, как ты хочешь. Кто из вас знает, что Бог лучше вас? Все знают, да? Чего вы переживаете? Я повторяю еще раз. Мы должны иметь дерзновение в нашей жизни в Боге. Как бы ни плохо тебе сегодня, как бы ужасно тебя не было сегодня, какие бы обстоятельства не окружали тебя сегодня, о, какие бы искушения не окружали тебя сегодня, какие бы атаки не идут бы на тебя сегодня, среди этих всех волнений, среди этих всех жизненных землетрясениях, среди всех этих неудачах и всего прочего, знай, что Бог тебя призвал для цели. И ты можешь успокаиваться в твоем, даже среди самой бурной моря. Его атаковали, хотели арестовать, все пришли туда, и они хотели его бить. Говорит, давайте посмотрим 32 стих сначала. Хорошо, 31 стих, 31 стиха. В тот день пришли некоторые из фарисеев и говорили ему, выйди и удались отсюда, ибо Ирод хочет убить тебя. Правда? Обстоятельства были реальные. Если Ирод хочет тебя убить, Ирод был первым человеком, первым лицом в стране. И говорит, что хорошо, вы думаете, что мы еще можем говорить, если мафия против меня, то БЗУ, как у вас называется, Берут или как у вас? Беркут, да? Да, если мафия против меня, Беркут за меня, слава Богу.
Este veicul să avea mafia protiv me, no, so da padom ele este toda protiv me ya president, no, atia be strana, so da no tut pervo ele so. Ta president sta de protiv, de Dennis, kuda te Dennis. Este president, este pervo ele so protiv de me, eta sta jet. I Beirut protiv de me, lega, Beirut protiv de me. I parlament protiv de me, cel protiv de me, agora. Te cura de Dennis. Toga este te podzem loju tu da papa Deus. No Isus ne sobrał sa sprawdzić sa podzem loju. I rok protiv mnie. I nie, on nie prosto protiv mnie, on chce mnie ubić. Куда мне убежать? А что это говорит нам? Это говорит о том, что как христиане будут вещи, которые будут тебе угрожать и противодействующие тебе. Будут обстоятельства постоянно в твоей жизни следовать и искать тебя, чтобы убить тебя от тебя морально. Будут давки на твою жизнь. Со стороны мужа, со стороны тещи, свекрови и так далее. Но если ты верующий, который знает Иисуса Христа, который знает, что у тебя есть Отец, ты можешь иметь десновение в твоем Боге. То есть во всех этих ситуациях успокаиваться. Ну что, слава Богу, есть намерение сестра Бога для меня. Хорошо, против меня, окей. Но Бог. За меня. Аллилуйя. И ты должен знать твое призвание. Ты должен знать, что ты не праздный человек, ты не случайный человек здесь на земле. Даже если Бог тебя призвал только спасти одного человека, если ты это не исполнишь, если ты это еще не исполнил, скажи врагу, скажи дьяволу, скажи смерти, что я не умру, пока я не сделаю то, что Бог мне сказал. Поэтому мы вам говорим, что постоянно я настаивал, найдите себя свое служение в церкви. Все, кто ходит к нам в церковь, должны иметь служение. Если ты призвал молитвенное служение, допустим, в церкви, и дьявол сказал, что я тебя убью, я тебя дам рак и так далее. Хорошо, молодец. Но пойми, что у меня есть призвание. Бог сказал, чтобы я был молитвенным служение церкви, и наша церковь еще не пришла. Она еще не пришла на остановку. Она еще не исполнена Божье предназначение для нее. Я должен промолить церковь. Я ведь призван в детское служение. Будь уверен в Боге. Имей уверенность и дерзновение, спокойство в твоем Боге и в том, к чему Он тебя призвал делать. Аминь. И когда они хотели убить Иисуса, они сказали, первое лицо страны против тебя. Хорошо. Что Иисус сказал? 32 стих. И сказали им, извините, не спешите, потому что я знаю, что многие уже начали говорить, но зачем тогда, притом тут ослиться и так далее. И мы придем в это, хорошо? Будем идти постепенно. 32 стих. И сказали им, пойдите, скажите о той лисице. Что такое лисица? Лисица. Хитрый, да, такой? Да, правильно. Я это слово вообще не знал. Ничего. Лисица. Или лисица? Лисица, да? Хорошо. Скажите этой лисице, вот, изгоняю бесов и совершаю исцеление сегодня и завтра. И в третий день кончу. Видите, есть задача, есть конкретное призвание. Исцелять, проповедовать, освобождать людей, и я закончу свое призвание. Скажи громко, я закончу свое призвание. Или вернее, я совершу свое призвание. Я не умру на дороге. Я не умру
Hristos. El să te prizmă finansistom cerkwi. I te prišao v cerkov, Bog ti bil tu gorišu, Bog mi je prišao biti finansistom v cerkvi i čelec 2 meseca vam vся банкротился. Держи хлеб, твое исповедание, скажи, ну что? Пока Бог жив, Он меня поднимет еще раз, выше гор, аллилуйя! Потому что Господня земля. И все, что наполняется ее. Богу золото. Божье серебро. Я что у тебя банкротство сегодня, но я знаю, к чему Бог меня призвал. Я буду финансистом этой церкви, и я знаю, придет день, Бог, поднимет мою рог еще раз. Рог, это помазание. Во. Вы помните Псалом 74? Да, там написано, не поднимайте ваши роги высоко, потому что возвещение не идет от человека, не идет от севера, не идет от юга. Поэтому Бог только будет поднимать наш рог. И я знаю, что придет время, Бог поднимет мой рог. Аллилуйя. Слава Богу. Знай твое призвание, и будь уверен в твоем Боге, что Он верен, тот, кто говорил, тот, кто призвал, Он верит, совершит то, что Он говорил. Помни пророчество, которое Бог говорит про твоей жизни. Напиши, поэтому Бог говорит Аввакума, что напиши это видение, чтобы было видно всем. Знай, что ты не праздный человек. Ты не праздный человек. Ты призван к чему-то. Для Бога. Для Божьей цели. Если Бог тебе сказал, что ты будешь учителем в библейской школе, или в воскресной школе, или в этой церкви, не теряй надежду. Аллилуйя. Поэтому мне все равно, что дьявол делает. Славь его. Аллилуйя. Мне все равно, что задумал сатана. Избера мой меч и щит. Иисус Господь, и Он хранит. Славь Его. Аллилуйя. Мне все равно, что задумал сатана. Снова и вера, мой меч и щит. Иисус Господь, и Он хранит. Славь Его. Аллилуйя. Мне все равно, что задумал сатана. Слова и вера, мой меч и щит. Иисус Господь, и Он хранит. Иисус Господь, и Он хранит. Иисус Господь. Слово веры, название нашей церкви. Слово и вера, мой меч и щит. Поэтому нам все равно, что задумает сатана, или что задумал уже. Я принадлежу слово веры, аллилуйя, мой меч и щит. Да, я знал название своей церкви. Аминь. Поэтому имей вдохновение в твоем Боге. Знаешь, что Он тебя призвал? И что пока ты не совершишь твое призвание, ничего не будет с тобой. Да. Да, брат. Иисус был спокоен в своем призвании. И Он говорил, сегодня я изгоняю бесов, завтра еще и завтра я буду исцелять людей. Третий день я еще буду работать. И в третий день я совершу свою работу. И Он говорит, кроме того, пророк не должен умереть вне стен Иерусалима. Он знал, что Бог ему сказал. Он знал, когда и что будет.
И многие из вас, если вы дадите больные, и говорят, я уже хожу в церковь 2 месяца, Бог меня еще не исцелил, дьявол говорит, что я умру. Скажи, в Псалом написано, что я не умру, но я буду прославлять Господа. 89-й Псалом Библия говорит, что число дней наши 70 или 80 лет. Тебе 50, и ты говоришь, что ты умрешь. Куда? Стой на слово. И дьявол, я изгоняю тебя. Смерть, я прогоняю тебя. Но еще не 70. То есть слово и вера. Ты должен иметь слово в руках и вера в сердце. Простите дьяволу. Поэтому Филиппийцам там и говорится, 4 глава 6 стих, что не переживайте ни о чем, не беспокойтесь ни о чем, ни о чем, ни о чем. Говорит, что нет, можно не переживать о духовных вещах, но о позадневных вещах же нужно не переживать, а как же иначе? Там написано ни о чем. Ни о чем. Даже о муже нельзя переживать. Серьезно? Да, серьезно. Я жена тоже. И о своих детях тоже нельзя переживать. Успокаивайте в своем Боге. Аминь. Короче, это не моя проповедь сегодня. Но вроде бы, наверное, кому-то это понадобилось. Вам, да? Тут говорит, что я ему. Понятно, что некоторым понадобилось это. Вот, короче, мы проповедуем о другом, но это тоже связано с этим. Иисус, для того, чтобы Иисус вошел в Иерусалим, он же знал его призвание. Он знал, что Бог его призвал умереть в Иерусалиме. И он говорит, и даже если тебе придется умереть за Иисуса, не бойся. Смерть — это приобретение. Кто говорит, коммунисты еще раз придут, они будут заселять в Сибирь. Сибирь — это еще хорошо. Надо, чтобы они пришли с пистолетами. Я убит. Если они отец меня селят в Сибирь, я говорю, Господь, я поеду в Сибирь, только если там нужно кого-то спасти. Спасать. Если не нужно кого-то спасать, тогда просто состреливайте меня. Я говорю, я обещал вам, что я буду умирать, улыбаясь. Я еще появился на небе с улыбкой. Мы не имеем права бояться смерти. Тут один пастор мне задал вопрос, сколько у тебя в церкви? Тогда я сказал, у нас 1500 человек. 1500 человек. А сколько будет, если на вас начнет гонение? Я говорю, я не знаю, сколько останется. Но я проповедую в моей церкви так, что я рассчитывал, чтобы 90% осталось или 100%. Аминь. Я не готовлюсь кого-то терять. Сегодня мы говорили с моей женой дома. Я говорю, мы говорили о том, что тут не очень удобно добираться. Транспорт такой нехороший, людям приходится ходить долго и так далее. И она сказала, давай тогда начнем молиться за транспорт. Я говорю, нет, я не буду молиться. Пускай было сложнее, чтобы мы знали, действительно, кто за нами. Люди, которые знают, что они получают, они пойдут 20 километров, чтобы получить. Пешком пойдут. Так что радуйтесь, аллилуйя. И когда гонения придут, тоже мы не собираемся закрывать церковь. Даже на улице зимой. Говорим, аллилуйя. Потому что мы знаем, какое призвание Бог имеет для нас. Мы имеем вдохновение в нашем Боге.
με σπακόινε μνιόμ. Χούζες τους πλουσίσαμε ομριόμι με παϊδιόμ τσουδά. Σμέτε τα πραμπριτένε. Στο ισό. Στο ισό nada. Я знаю, кого я уверовал. У нас есть такая проповедь. Именно об этом. Вы можете заказать себе, если вы еще не услышали. Есть видео, есть аудио. Короче. Короче, Иисус знал. Я еще перейти как-то, не получается. Вы поняли, да? Да, вы чувствительные такие. Короче, Иисус знал, что Он должен умирать именно в Иерусалиме. И Он знал, что время уже пришло. Но еще один вопрос. Чтобы Иисус мог даже войти в Иерусалим, именно на этот раз, чтобы умереть, ему необходимо было осленок. Но зачем? И что это значит? И о чем Бог хочет нам говорить сегодня? Вы видите в первом стихе там? Именно от Марка, который мы читали, 11 главу. Там написано, когда приблизили к Иерусалиму, то Иисус остановился и послал 2 людей, чтобы они пошли взять этого осленка. И когда они нашли осленка, что интересно там, в том, что этот осленок был привязан. Правда? Он даже это им сказал, что идите, и вы найдете ослицу, который привязан. И отвяжите, и приведите его сюда. Иисус Христос должен войти в Иерусалим, чтобы совершить важный подвиг для человечества, чтобы совершить дела, чему Бог его преопределил, чтобы совершить дела спасения человеческого рода. И он уже приблизился к Иерусалиму, и он остановился. И он не двигался дальше, он просто остановился между двумя селами. И говорит, что вы видите следующий сел. Там есть этот осленок. Возьмите сюда. Сегодня, тогда это было самое большое событие до того дня, так? До смерти Иисуса Христа в Иерусалиме не было событие на свете, которое было более важное. Правда? Смерть, которую мы отмечаем, Иисуса Христа и воскресение Его, Пасха, Его хождение в Иерусалим, это было самое большое событие, которое тогдашний мир ожидал. Поэтому Иисус говорит, и насчет Иоанна Крестителя, он говорит, что он самый великий из всех пророков. Так? И говорит, что но меньше Царство Божие больше его. Помните такое? Что Иисус говорил от Матфея 11 глава. Он говорит, что Иоанн Креститель самый большой из рожденных от Жен. И самый большой из пророков, из рожденных от Жен. Но самый меньший в Царстве Божьем. Почему он самый большой? Потому что он дожил до появления пророка, Иисуса Христа, Мессия. Он увидел его. Но почему самые меньшие в Царстве? Самые меньшие в Царстве, это даже в Царстве Божьем. Мы уже в Царстве Божьем, так? Это уже те, которые пережили, не просто видели Царство, или чувствовали, или проповедовали о Царстве, но те, которые родились в Царстве. Библия говорит, что мы с вами рождены от воды, от духа.
ми рождены с Духом Божьим, в Царстве Божьем. Мы дети Царства, правда? Окей? Даже самые меньшие из нас больше Иоанна Крестителя. Знаете почему? Потому что мы рождены Духом Божьим в Царстве Божьем. Он рожден от женщин. Видите, он говорит, из рожденный от жен. Он рожден от жен, но мы с вами рождены от Духа Божьего. Аминь. И почему после Иоанна Крестителя, после Иоанна Крестителя, это было после смерти Иисуса Христа, для нас это уже не самое большое событие, потому что оно уже совершилось, мы уже рождены в Царстве Божьем. До Иоанна Крестителя и до смерти Иисуса Христа в Иерусалиме, самое большое событие, которое мир ожидал, это Пасха. Что такое Пасха? Смерть, погребление и воскресение Иисуса Христа. Так? Это было самое важное событие, которое мир ожидал. И до сих пор, если бы не было Пасхи, мы бы не были спасены с вами. У нас бы не было выхода. Но мы теперь же с вами уже ожидаем не это же событие, потому что оно уже осуществилось. Мы только празднуем это событие, правда? Мы теперь ожидаем еще одно такое же важное событие, не меньшее по значению. Мы ожидаем такое же важное. Мир ожидает только одно событие. Больше всего. Есть одно событие, которое мир все ожидает. И которое переменит ход истории. Так же сильно. Или даже более сильно, чем вхождение Иисуса Христа в Иерусалим. Чем Пасха. Видите, Пасха положила или изменила ход истории полностью, правда? Поэтому мы начинаем говорить, первый год нашей эры. И 1900 нашей эры, допустим, да? Что это значит нашей эры? Это значит после смерти и воскресения Иисуса Христа. Это событие, мир начал двигаться по-другому. Даже числа начали считать по-другому. Потому что это было самое великое событие, которое мир ожидал до того времени. Теперь же, это уже было. И мы, живущие в настоящее время, ожидаем еще одно подобное событие, но больше в значимости. Тоже вхождение. Это приход. Второе пришествие нашего Господа Иисуса. Аминь. Это второе событие, которое мы ожидаем, точно таким же образом, как для исполнения первого события Иисусу надо было осленок. Для того, чтобы второе также событие смогло сбиться, или сбиваться, или случиться. Иисусу также что-то необходимо. Иисус также нуждается сегодня в ослицах. Кто-нибудь меня слышит? Я говорю, Иисус нуждается в ослицах. Иисус нуждается в мужчинах и женщинах, которые будут провозглашать его пришествие. Которые будут свидетелями его уже теперешнего второго пришествия. Видите, что случилось, когда его хотели взять? Когда Бог его взял на небо, он поднимался и говорил им последнее слово. Вы примите силу, когда зайдет на вас Дух Святой. И в этом стихе Деяния апостолов 1:8 мы слишком много обращаем внимание на силу и Дух Святой. Но это не самое главное. Ты можешь принять силу и Духа Святого, но без последнего самое главное, ничего не делается все равно. Иисус все равно не придет. Чтобы мы должны принять силу и Духа Святого только для того, чтобы быть свидетелями Его. Свидетелями Его смерти и воскресения и Его второго пришествия.
Amen. My сейчас с вами есть это осленочку, который Бог сейчас ищет. Амен. Заметьте себе, пожалуйста, в первом стихе, по-моему. Давайте посмотрим, это первый стих. Так. В первом стихе здесь так говорится о том, что Иисус Христос стоял вблизи Иерусалима. То есть он уже пришел. На английском мне нравится, как там написано. Не просто приблизился к Иерусалиму. Там написано о том, что Иисус Христос стоял у ворот Иерусалима. Вы видите разницу? Он стоит у ворот Иерусалима. Я вам скажу, второе пришествие Иисуса сейчас уже ближе, чем когда-нибудь. Иисус уже стоит у ворот, чтобы прийти. Но до того, как он придет, до того, как он мог появиться, ему необходимо эти свидетели. Ему необходимо эти ослецы, которые должны провозглашать и дать ход его пришествию, второе пришествие. Но, однако, заметьте себе что-то. Видите, что Иисус сказал? Он говорит, вы идите в то селение, и вы найдете там осленку привязанного. Поэтому я сегодня проповедую на тему привязанный осленок. Привязанный осленок. То, на чем должен был Иисус ехать и приехать в город, был привязан. Человеком, может быть человеком, может быть людьми он был привязан. Может быть вещами какими-то, он, конечно, человек какой-то его привязан, правда? Еще какими-то веревками, вещами разными. Это есть положение, которое церковь говорит сегодня, дорогие мои. Многие в церкви сегодня, которые Бог избрал и создал и призвал и освободил и спас для возвращения его второе пришествие, многие из вас пришли в церковь, мы спаслись и мы насладились, мы связаны заботами этого мира. Мы связаны людьми. Что родственник скажет обо мне? На. Что муж, что жена скажет, что как они на меня посмотрят? О, как я буду зарабатывать на жизнь. Мне на двух, на трех, на 4 работах. А Бог его только что спас. От чего Бог спасает? От мира и от гибели. А он туда все равно. Привязаны страхом людей. Мнениями человека и общества. Привязаны. Дорогие мои, не чувствуете себя ли вы привязаны в какое-то направление своей жизни? Не привязаны ли вы в чем-то где-то? Перед коллегами на работе? На улице? Взглядами людей? Людских? Мнениями людей? Стыдно тебе говорить, что ты верующий где-то. Стыдно тебе говорить иногда, так говорит Господь. Провозглашать его пришествие. Теперь, о чем мы стыдимся? О том, что мы заслужили смерть своими грехами и поступками. Заслужили только смерть, правда? Возмездие за грех – это что? Смерть. Заслужили смерть. И теперь мы стыдимся. То, что вместо смерти он понес нашу смерть, взял нашу смерть на себе и дал нам свою жизнь. Живи вместо меня. В принципе, это жизнь, которая у вас есть сейчас, и которая у меня есть сейчас, это его жизнь.
в принципе, мы должны были умирать. Не просто физически, но и духовно еще. Но он понес смерть. Нашу жизнь. Он же был виновным, он же был грешным. Это мы были грешниками. Поймите, это мы должны были оплатить цену жизни за свои грехи. За свои грехи. Но он оплатил. Он говорит, теперь живи. Неужели нам теперь стыдно говорить о том, человеке, кто умер за нас, на счет кого мы живем? За счет кого мы живем? Неужели теперь нам уже теперь стыдно говорить о том, что я был мертв? Теперь я живу, потому что он мне подарил эту жизнь. Поэтому на площади возвещать его славу. Говорит мужу и жене, что я пошел с Иисусом. Говорит родственникам и данным, что я искупленный им, и я живу для него. Аллилуйя. Дорогие мои, слишком много ослей привязаны в церкви. Слишком много ослов привязаны в церквях. Вы слышите меня? Слишком много привязанных ослов в церкви. Я не говорю, поймите меня, пожалуйста, я не говорю о том, что брось работу, брось семью, продай квартиру и только иди на площади незалежности проповедовать. Даже Иисус тебя не призывает это делать. Но мы говорим, не будь связаны миром этим. Делай свою работу, но живи легко. Пускай работа будет средство, а не Иисус средство. Но при этом не забывай твое призвание, что я избавлю от мира, Колоссянам 1:13. Он избрав нас от царства тьмы, привел нас в царство своего света, а не царство своего сына, царство света. Он уже избавил тебя от этого царства для чего-то. Неужели просто так? Чтобы попасть на небо? Если бы лишь чтобы попасть на небо, он бы тебя тут же убил. Собрал бы туда, на небо. Тут же бы собрал тебя туда. Но он тебя оставил здесь для цели какой-то определенной. Чтобы ты мог что-то здесь также совершить. Поэтому будь сосредоточен, как Иисус, на твое призвание. Иисус тут работал, он был столяром. Вместе с отцом. Но он не забыл свое призвание. Он не сосредоточился ни на стол, ни на кусочки дерева и на гвоздик. Он делал это, но это всего лишь как средство существования. Но он смотрел на Иерусалим. Аллилуйя. И когда все проблемы, искушения идут, когда все говорят разные вещи, когда ему говорят, тебе убьют, и род против тебя, это давление. Это прообраз давления, которое будет идти на вас, идти против вас. Мнение человеческое. Мнение друзей родственников. Это будет давление будет на вас. Но когда эти все давления шли на Иисуса, он говорил, я должен сегодня изгонять бесов. Завтра исцелять больных. И послезавтра я закончу. Он сосредоточен на призвании. Он сосредоточен на призвании. Дорогие мои, первичное в вашей жизни это не материальное. Первичное это то духовное призвание, которое Бог имеет для вас. Это первичное, все остальное вторичное, дорогие мои. Все остальное на втором месте. Все остальное на втором месте. Исполняй волю Божию. Исполняй призвание Божие. Будь Божьим ослицей. Аллилуйя. Будь осленком для Бога. Отрезай себя. Иди, отрезай их. Поэтому я проповедую вам это слово Божье сегодня. Это слово Божье сегодня на этот день Пасхи. И Бог, чтобы мог осуществлять Пасху, который спас нас с вами, необходимо было развязать осленку.
Поэтому я проповедую, потому что для того, чтобы мы могли приветствовать пришествие Иисуса Христа, надо развязывать эти все ослонов, которые в церкви. Привязаны. О, дорогие мои, отпусти веревку. Отпусти веревку. Освободись от мира сего. Негодного, злого мира. Да не стыдно находиться в этом мире. Поэтому мы здесь только, чтобы помочь другим избавиться от мира тьмы. Поэтому мы здесь, чтобы просто помочь другим избавиться. Поэтому мы зарабатываем деньги, чтобы мы могли зарабатывать сколько можно денег, и чтобы помочь как можно больше людей. Поэтому мы трудимся, чтобы мы могли что-то иметь место и шанс говорить людям. Кто-то говорит, да, я призван быть евангелистом или проповедником, поэтому я не работаю, я готовлю себя. Ерунда! Ты должен поэтому работать. Быть лучше всех. Быть лучше всех. Если бы я не работал, если бы я не учился, да? Многие даже молодежи бросают школу и бросают бросают колледж, бросают вуз и так далее. Там незнание, маленькое знание, то есть низкое знание, низкое мышление. Если бы я не учился, как я мог бы проповедовать на русском? Вообще-то, если бы я не учился в университете, если бы я не был журналист, то Бог бы не нашел бы пути, как бы я сюда привести. Я приехал сюда, потому что я учился очень хорошо, на красный диплом закончил, и они искали классного специалиста журналистики. Меня нашли, сказали, что этот человек закончил красным дипломом, приведите его сюда. И они хотели тогда делать первые коммерческие телевидения на Украине, и меня пригласили, потому что у меня был диплом. Я-то знал, что это не мое конечный цель, но я учился хорошо. Я работаю, но я не забыл призвание Божье. Аллилуйя. И время пришло, я сказал, да, свидания, журналистика, есть Божье призвание. Но если ты говоришь, я не буду работать, я буду жить по вере. Здравствуй. Есть вещи, которые Бог употребляет, использует. Как средство, чтобы тебя донести до конечной цели. Ты просто так не попадешь в конечную силу. Ты должен языком чем-то, на чем-то. Как Иисус, ему тоже надо было использовать ослицу, чтобы доехать до Иерусалима. И Бог, я не отрицал, что Он имеет призвание для тебя, но будь верен малым, будь верен малым. Даже в чужих вещах, даже в низких вещах будь верен. Аминь. Кто-то мне говорит, Бог меня призвал быть бизнесменом. Я буду спонсировать церковь, поэтому я жду, чтобы контракт какой-то, мы заключили контракт, чтобы какая-то возможность появилась. А чем ты занимаешься? Я не работаю, потому что это бесполезно, потому что у меня будет там бизнес появиться. Я жду. Не работать. Даже если у тебя все уже приготовлено где-то, ты иди работай у кого-то под кем-то, чтобы доказать Богу свою верность, что ты умеешь служить другим. Когда ты будешь доказать это Богу, тогда Бог приведет других, которые тебе будут служить. Ты должен сначала быть рабом человеку, чтобы ты мог стать рабом Бога. Не наоборот. Бог имеет план в эти последние дни, последнее время. Развязать осленок. Развязать свободу. Будь свободен. Освободи его и пусти его ко мне. 4 стих. То место Писания, которое мы читали от Марка. Аллилуйя. Кто-нибудь слышит меня сегодня? Аллилуйя. Аллилуйя. Они пошли и нашли молодого осла, привязанного у ворот на улице, и отвязали его. И некоторые стоящие там говорили им, что делаете? Люди всегда будут, которые не имеют Божье понимание. Люди, которые имеют низкий склад мышления. Люди, которые только
myśli na urowie, что пить, что кушать и что чем одеть. Люди, которые привязаны к свете и предназначены для гибели. Будут задавать вам по поводу, ударился в религию, пошел за секту. Люди, которые имеют низкое призвание, будут так говорить вам. Человек пришел к Богу, перестал пить, перестал курить, перестал изменять мужу и жена, и они говорят, что ты куда попал. Ну, представляете себе это. Вместо, чтобы они прыгали и радовали за этого человека, они еще обвиняют его. Это то, что должен вам сказать и подсказать, что эти люди ненормальные. Они под контролем дьявола абсолютно. Ты говоришь, не скажите, это мой муж такой. Ну что? Ты должен слышать истину. Считай, что там. Познайте истину, а истина сделает вас свободным. Если ты не услышишь это, ты не станешь свободным. Всякий человек, который не спасен кровью Иисуса, и который не служит Богу, он под водительством князя тьмы века сего. И это факт. Иди читай Ефесянам 2 главу и 6 тоже. Они задавали вопросы ученикам Иисуса. Иисус говорит, скажи им, надобен Богу, надобен Господу, надобен. Если они тебя спрашивают, куда ты идешь, что? Я нужен Господу. Я призван Богом. Я призван Богом. И они говорят, вы можете сойти с ума, если вы хотите, но я призван Богом. Аллилуйя! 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 Я призван Богом! Аллилуйя! Соверши Божью волю. Угоди своего Творца. Аллилуйя! Это как я. Мой брат имеет бизнес в Москве, крупный бизнес. Он говорит, я хочу, чтобы ты стал моим менеджером. Я говорю, что? Менеджером. Ты будешь платить $1000 в месяц. А сколько? $1000. Это ничего. Сколько ты хочешь? 2? А я тебе дам 2. Это ничего все. А если ты будешь платить 100 000, это ничего в сравнении с призванием Божьим. Есть призвание на эти жизни, которые ты видишь. Призвание Божье. И это не золотом покупается, не серебром покупается. Аллилуйя. Это дается Богом. Потому что, иногда они начинают говорить, как будто они сами способны что-то делать при себе. Они начинают говорить, как будто ты должен заработать сначала, думай о сыне, думай о семье, думай о чем-то. И как будто они могут что-то делать. Но на самом деле, я вам скажу, просто Бог много милостив. На самом деле, ни один человек здесь на свете не имеет даже грамму власти или силы на своей собственной даже жизни. Ни один из нас не имеет даже права голоса на своей личной жизни. Бог может прийти сегодня и дать тебе паралич, что ты сделаешь? Слава Богу, он что не дает таким образом. Но он может снять себе защиту, и дьявол навалит на тебе такие. Сразу ты поймешь, что ты не за свою жизнь. Сразу все станет ясно. И мой брат, он занимался бизнесом, и вы знаете, что случилось? Он какую-то сделку заключил. И он заплатил впереди, обман. Они сделали такие какие-то банковские, это самое. Но он заплатил. Ему выслали груз, но испорченный груз. Все испорченный. Он прислал $300 000. И все сгорело. И его бизнес, его соучредители, они сказали, где? Это ты заключил, это ты подписал. Они послали ему 7 мафиозных в Москве. Он говорит, я уже умирать.
Звони. Видите, те не имеют власти жить на твоей жизни. Они хотели его убить, но они забили, и они не знали, что у него есть какой-то брат маленький, который молится вокруг. Поэтому, когда ваши родственники гордятся, что у меня это получается, мы же знаем правду. Что если бы не за милость Божию, они бы были там далеко. Мы начали молиться, поститься за него, а он даже не умеет молиться. Тем более поститься. Мы ему сказали, ты не умрешь, мы молимся, Бог тебя спасет. Вот что тут уже Бог притом, Бог не притом. Бог уже ничего не тут. Я уже все, Бог ничего не делает. Все они меня знают. Мы сказали, Бог мешается. Он говорит, хорошо, дай Бог молитесь. Раньше он не хотел, чтобы молились. Теперь он слышит очень внимательно, с благоговением. Он говорит, да, аминь. Потому что мы молились очень серьезно. Мы послали, у нас еще сестра верующая, очень серьезная верующая. И она туда молится там, все, они начали все молиться за него. И эти мафиози, все просто пропали. Они сами просто исчезли. Он не может, он живет спокойно, а они исчезли куда-то. Поэтому даже ваши родственники, которые вас обвиняют, как будто у них что-то получается, мы понимаем, что но если Бог не строит дом, напрасно трудятся трудящиеся. То только благодаря Богу мы все живем. Поэтому не пренебрегай твое призвание, дорогой. Сделай что-то для Бога, пока не поздно. Вложи твою жизнь, Божье дело. Вложи твою жизнь. Поймите это, я буду это повторять, буду продолжать повторять. Поймите что-то. Только те деньги, которые мы затратили для царства, учтено там. Ты можешь построить себе виллу, ты можешь купить Мерседес. Ничего плохого в этом. Но сначала построй Богу виллу на царство Божие. Поэтому и Бог говорит, что сокровища ваши, где хранить? На небесах. Что это значит? Потому что Бог, то Он посчитает только те средства, те энергии, те силы, то время, которое было затрачено именно для царства. Остальное время ты суетился, на тебе, сгорел. Сгорел. Там написано, 1 послание Коринфянам 3 главу, говорит, что все наши дела пройдут через огонь. Многие из них сгорят. Это факт. Только учтено на царство будет, только те деньги, которые для царства употреблены, только те энергии, которые для Бога, для царства употреблены, только это самое. Это факт. Не теряй свой день. Не теряй свой день. Плевайся на мир. На все, которые тебя или как это лучше говорит у вас. Плюйся на мир. Не так, да? Не важно как. Вы поняли, все равно. Скажи нет миру, скажи нет этим привязывающим вам эти веревки. Скажи нет эти люди, которые мешают вам идти более. Скажи нет миру и горе. И идти Божьим путем. Поймите, я не сказал, брось работу. Мне не белее брать вас здесь. Я слишком темный, чтобы быть белым басом. Да, я шучу, конечно. Да, я шучу, хорошо? Хороший. Короче, скажи нет миру
Див месец Исусом. Потому что Иисус занят. Иисус занимается в свое время, он молится. Видите, помните, от Матфея, 9 главу, да? 37-38. Он говорит, молитесь Господину жатвы, чтобы послать делателей. Зачем молиться, когда в все есть делатели? Только никто не хочет ничего делать. Перестань молиться, пока ты не хочешь себе сначала отдать Богу для испотребления. Вот начни молиться, когда ты сначала скажи, вот я, папа, я молюсь за других, видите. Иисус молится, а мы здесь, толстеем, суетимся и так далее. Не для этого, дорогие мои, Он избавит нас от царства тьмы и привел нас в царство своего Сына. Он привел нас, чтобы мы подготовили Ему путь. Подготовили Ему путь. Это второе пришествие будет более славное, чем первое. Потому что после второго пришествия этот мир уже крест поставлен. И мы тогда будем жить той жизнью, которая не закончена. Кто-то мне сказал, что я не представляю себе рай. Я говорю, почему? Потому что там незакончено, скучно будет. Я говорю, в том-то и дело, что там нету ничего понятия скучного, не бывает. Вообще ничего, такого понятия нету там, скучно. Это потому что это выражение плоть. Плоть скучается. В духовном мире, когда это другой мир, потому что там вообще не бывает ночью. Нету времени там. Понимаете? Поэтому ты не будешь знать, если это один день или одну минуту. Одна минута. Видите как? Это вечность. Я говорю, почему? Потому что там незакончено, скучно будет. Я говорю, в том-то и дело, что там нету ничего понятия скучного, не бывает. Вообще ничего, такого понятия нету там, скучно. Это потому что это выражение плоть. Плоть скучается. В духовном мире, когда это другой мир, потому что там вообще не бывает ночью. Нету времени там. Понимаете? Поэтому ты не будешь знать, если это один день или одну минуту. Одна минута. Видите как? Это вечность. Аллилуйя! Слава Иисусу! Аллилуйя! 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 4 стих еще раз, давайте прочтем быстренько. Я читал, но я не сказал то, что я отец сказал, там самое главное. Они пошли и нашли молодого осла, привязанного у ворот на улице, и отвязали его. Я уже вам сказал, что осленок это, или ослы это мы. Людей, которые Бог хочет использовать. И Библия говорит, что привязаны. Вы знаете где? У ворот. Правда? Города. То есть, одна нога в миру, а нога непонятно. Где он вообще-то? Там или там? Вы знаете таких людей в церкви? Их жизнь похожа на такая. Правда? Вот они есть эти ослы. Ослицы. Одна нога в миру, одна нога в церкви. Они хотят быть христианами по воскресеньям и быть, как они хотят, по всем остальным дням. И видите, где вы знаете, это настоящая веревка. Это настоящая веревка. Вы привязаны мир. Поэтому нельзя знать, где вы находитесь. Вы находитесь в перекладине. Тут. И когда Иисус придет, нет гарантии, что вы пойдете с ним. Нет гарантии. Потому что пользу вы не принесете царству. Все. Потому что я делаю пожертвования по воскресеньям. Ну что? Ты живешь после этого, как миряне в следующий день. Испорченный весь внутри. Библия говорит, да воссияет ваш свет перед миру, чтобы люди увидели ваши добрые дела и прославили Отца вашего Небесного.
Voor je svet dojim você jet. Je svet w każdą wierszy. Который должен дать просвещение миру. Потому что этот мир весь лежит во тьме. Весь сол мира. Вы представляете себе, что такое суп, не соленый суп? Без нас этот мир подобный. Суп не соленый. Это мы даем соль. Жизнь в этом мире. А если ты будешь ни соли, ни вода, ни солью, непонятно. Ты не можешь солить никакой суп. Поэтому будь солью до конца. Чтобы люди, которые окружают тебя, могли прославить действительно нашего Отца Небесного. Аминь. Так что сначала отпусти веревку, а потом не стой больше у ворота. Зайди в город. Будь со всеми церкви. Живи как Бог, как Бог повелевает нам. Не живи как бесы. Живи как христианин. Прославляй Господа в своих поступках. Теперь 7-8 стихи. Давайте быстренько. 7-8 стихи. И, нет, от Марка мы считаем, 11. 7-8 стихи. И привели осленка к Иисусу, и возложили на него одежды свои, Иисус сел на него. Многие же постилали одежды свои на дороге, а другие резали ветви с деревьев и постеляли по дороге. Мы есть те люди, которые Бог употребляет, правда? Чтобы мы просто приветствуем его, мы просто являемся теми, которые он использует, чтобы явить свою славу. И мы есть эти ослицы, да, мы сказали. Осленок, мы есть это осленок. Вы послушайте внимательно. Когда ты даешь себе для употребления Божьего, или ты даешь свои деньги для употребления Божьего, или ты даешь свое здоровье, твою энергию, или твое время, что-нибудь, что бы ты не давал, или твои детей, или твою супругу, для употребления Бога. Поймите одно, и отметьте себе это. Первый взгляд, на первый взгляд, как будто ты теряешь. Потому что когда ты что-то отдаешь сначала, ты думаешь, что ты жертвуешь, правда? Это как это осленок. Он чисто был приводим туда только для использования, для употребления Иисусом, правда? Только для, как средство, правда? Метод такой. Но, когда Иисус начал принимать славы от людей и хвали от людей, они что делали? Постелили одежды свои на дороге. Представляете, где Иисус сидел? На осле. И осленок, получается, наслаждается, ходит уже не босиком. Он уже ходит на постеленной одежде. Он уже наслаждается. Набросили на него одежды. Он приобрел себе новые одежды, обряды. Видите? Слава, которая принадлежала Господину, стала его также. Вы поняли? Я раб ваш. Я раб Богу и вам. Я служу вам на самом деле. Я слуг на самом деле слуга. Но вы видите меня как пастор, да? Вы даете мне уважение и честь. Не потому что я такой хороший. Многие из вас вы бы меня назвали шоколадом на улице. Не сникер, шоколад говорят. Сникер это другое. Даже некоторые бы назвали меня обезьяна. Но
Но благодаря тому, что я дал себе в употребление сару, сарей. Господи Господни, вы уважаете меня как вашего пастора. Конечно, вы понимаете, что это не я ничего не делаю. Но когда вы благодарите Господу, вы одновременно благодарите его за пастора. Что это значит? Это есть тот осленок, который принимает участие. Не вона от себя, он не хочет это. Он хочет только служить. Понимаете? Он хочет просто отдать то, что у него есть. А вона не вона. Получается, ты тоже соучастником являешься Божьей благодати и благословения. Что это значит? Слушайте внимательно. Бог никого никогда не даст обиду или не оставит в обиде. Бог никогда вас не оставит в обиде, если вы чем-то жертвуете для Него. Что жертвуете для Него или чем-то служите Ему. Кто-нибудь слышит его? Коннектом итоге ты выиграешь. Больше намного, чем то, что мир мог тебе предложить. Больше намного. Давайте посмотрим одно место Писания от Иоанна. Очень интересное. Евангелие от Иоанна 12. Евангелие от Иоанна 12 глава. 26 стих. 12-26. Я дал вам пример от себя, да? Но не только меня. Если вы играете в прославление, допустим, или в хоре, люди восхищаются Богу, конечно, но и вас также. Правда? И дают славу. То же самое. И даже если, что вы делали для Бога, Бог имеет способы, как вас вознаградить. Давайте посмотрим это место Писания очень поучительное такое. 12-26. Нашли? Слушайте внимательно. Будьте любезны. Слушайте. Кто не служит, не да последует. Что это значит? Если ты служишь Господу, не служи его только на год, на 2 года. Имей последовательность. Здесь? Имей последовательность. Продолжаем это. Итак, да последует мне, и где я, там и слуга мой будет. Если он восславит, то мы будем восславить. Где я, там и слуга мой будет. И кто мне служит, заметьте себе следующее слово. И кто мне служит. Сколько из вас имеете служение в церкви? Поднимите ваши руки. Служите Богу, как вы можете. Слава Богу, опустите ваши руки. Уже лучше, где-то сегодня присутствует где-то 80% имеет служение. Но слушайте, что Бог говорит. И кто мне служит, того почтит. Заметьте себе это слово и подчеркните себе. Того почтит. Почтет, да? Здесь написано почтит. Отец мой, Бог, не оставит никому в обиде. Если ты служишь Богу, Бог знает пути и способы, как посчитать вас. Дорогой мой, я могу вас посчитать, как я могу. Я могу вас пожать руку, я могу вам дать это по спине, поклопать по спине и целовать. Спасибо. Это человеческое почтение. Я могу вас посчитать и дать вам $100, $200, но я больше все понимаю, что это лучше, когда посчитает
on. Щоб не служить, дорогі мої, якщо ви вже служите Господу, я прошу во ім'я Господа Ісуса, служите Його до кінця. Хто не служить, да последует за мною, щоб там, де я буду, щоб он там був за мною. Нету смысла служить Богу, тратить даже один день на Господа, если ты не будешь там. Если ты не дойдешь до конца, если ты не последуешь за ним до конца. Потому что только тот, который последует за ним до конца, будет там, где он будет. Вы заметили себе это? Есть многие люди, которые очень хорошо служили Богу в начале этой церкви. Они были ревностными, не только на Год. Теперь они пропали, но Бог говорит. Только кто следует, кто служит и следует, продолжает, будет там, где он. Пускай твое служение будет таковое, которое будет иметь совершение доброе. Чтобы Бог мог вспомнить тебя и дать тебе ту чудную обитель, которую Он пошел подготовить нам. Но по-любому, кто меня служит, того почтит. Отец мой небесный. Давайте станем. Види себя на место этого осленка. Дорогие мои, види себя на место этого осленка. Развяжи всякие узы, которые тебя связывают с миром. Отпустись. Я Господь, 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 Господь. Призовите Господа, Он услышит вас. Я хочу быть таким, который ты хочешь, чтобы я был. Я хочу освободиться от всякого мнения человеческого, людским мнения, от всяких контролов со стороны, от веревки мира сего, от суеты мира сего. Я хочу быть сосредоточен на свое призвание, сосредоточен на небо, смотреть на горное. О, Иисус, Иисус, мы молимся. Я отдаю 100%. Что нужно от меня, Господь, употреби меня. Возьми меня полностью, забери, возьми, Иисус. Возьми меня, употреби полностью. Что тебе надо, как тебе надо, употреби, Иисус. Аллилуйя. Если что-то связывает вас, Господь, если что-то связывает меня, освободи меня сегодня. Я развязаю себя, я освобождаю себя, я разрушаю всякие оковы, всякие узы надо мной. Во имя Иисуса я разрушаю всякие узы. О, Иисус, Иисус, Иисус. О, Иисус, Иисус, Иисус. Всякие оковы я разбиваю над собой. Во имя Иисуса. Молись за твое призвание, Господь, я исполняю мое призвание. То, к чему ты меня призвал, то, что я должен делать для тебя.